В этом разделе портала предусмотрена возможность загрузить данные по ремонту вручную или через утилиту. Для этого перейдите в инструкцию. У вас загрузится архивный файл. В нем находится сама утилита, примеры файлов для загрузки в TXT формате. Также для заполнения файлов используют CSV формат и инструкция. Обратите внимание на то, что для ручной и для автоматической загрузки формат файлов внутри единый. Колонки, которые заполняет дилер, всегда одинаковые. Загрузка файлов состоит из двух частей. Заказ снаряда– это шапки, и строки заказ снарядов, отображающие работы и детали. Соответственно, в спецификации заказ снарядов можно увидеть все элементы, которые обязательно должны быть в файле с шапками, наименование дилера, его код и так далее. В спецификации файла со строками документов по работам и деталям видим номер заказ снаряда, тип позиции, здесь описаны допустимые значения, работа, деталь, прочее. Эти подготовленные файлы загружаются через утилиту или вручную. Заказ снаряда шапки вот сюда, строки заказ снарядов сюда. После загрузки файлов можно нажать вот эту кнопку «Загруженные данные по ремонтам» и увидеть, что было загружено. Загруженные заказ снаряды выглядят вот так. При клике на заказ снаряд в нижней части страницы отображается детальная информация по работе и деталям. Вот здесь можно увидеть, была ли эта деталь в наличии или заказывалась под ремонт. Важно обратить внимание на графу «Составляющие ремонта». Все эти признаки загружаются из файла. Техническое обслуживание напрямую связано с историей обслуживания автомобиля, и только эти ремонты там отображаются. И эти ТО должны быть обязательно подтверждены дилером. Сервисные мероприятия. Здесь показывается, проводились ли они в рамках ремонта. Здесь можно видеть, использовался ли Goodwill или нет. Был ли это слесарный ремонт, кузовной или ремонт по акции. Производилась ли установка дополнительного оборудования. Есть признак предпродажная подготовка. Мойка и диагностика. Это основные признаки, которые загружаются вместе с информацией по ремонту.